1. Зевание. Также приятно порой бывает хорошенько зевнуть с утра на работе. Механизм зевоты на сегодняшний день исследован очень плохо, но кое-что ученым все же удалось выяснить. Одной из основных причин, по которой человек зевает, является перегрев или перегрузка головного мозга. Если мы активно работаем и мало спим, то испытываем психологическое напряжение или стресс, организм запускает специальный защитный механизм. Вдыхая во время зевка большое количество воздуха, мы слегка охлаждаем мозг через верхнее небо, а также раскрываем дыхательные пути, увеличиваем поступление кислорода в кровь. В общем-то, зевание весьма полезно для нашего организма, так что старайтесь зевать как можно чаще, это и приятно, и полезно. 2. Чихание. Механизм чихания запускается в нашем организме в тот момент, когда в носовой полости скапливается слишком много аллергенов, микробов, пыли или вы просто переборщили с черным молотым перцем на кухне. В этот момент происходит раздражение специальных нервных окончаний и человек чихает, избавляясь от всего лишнего. Другими словами, старайтесь прикрываться платком во время чиха, или хотя бы ладонью. Все бактерии вы, конечно, не поймаете, но хотя бы уменьшите их разброс. Если человек чихает постоянно на протяжении длительного времени, может оказаться, что рядом с ним находится сильный аллерген, на который ему намекает организм, мол, найди и выброси. Кстати, вы знали, что у некоторых людей есть аллергия на солнечный свет? Представьте себе, проснулся человек утром и давай чихать до самого заката. Хорошо, что встречается такое не очень часто. 3. Икота. Это своеобразный сигнал организма на то, что что-то не так с нашей пищеварительной системой. Разумеется, встречается икота и без какой-либо на то причины или как следствие какого-либо серьезного заболевания, но чаще всего это признак того, что организм нам говорит: хватит жрать. Кавычка. Когда человек ест торопливо, глотает еду большими кусками или элементарно переедает, в этот момент происходит раздражение блуждающего нерва, тесно связанного с нашим желудком и диафрагмой. Во всем нужно знать меру и тщательно пережевывать пищу, прежде чем ее проглотить. Универсального средства борьбы с икотой по сей день не существует. Одним помогает задержка дыхания, другим – стакан воды, а третьим – вообще ничего не помогает. Они просто лежат и смиренно ждут, когда же все это закончится. 4. Гусиная кожа. Смешные пупырышки, которые возникают на нашей коже в моменты, когда нам холодно, или когда мы крайне эмоционально возбуждены, тоже являются частью оборонного комплекса нашего тела. Первая и самая главная их функция – уменьшение выделения тепла через поры в нашей коже, за счет чего организму куда проще согреться в неблагоприятных климатических условиях. 5. Слезы. Помимо защитной функции слизистой оболочки, при попадании в глаз инородных тел слезы служат еще и инструментом эмоциональной защиты организма. Ученые считают, что в стрессовых ситуациях организм создает новый, очень мощный очаг раздражения, который призван отвлечь человека от той боли, которую он испытывал до этого. Когда ребенок ударился или порезался, кора его головного мозга усиливает самые различные функции организма, дыхательные, двигательные, функции желез внутренней и внешней секреции. Но главным внешним признаком того, что человек испытывает физическую или эмоциональную боль, конечно же, являются слезы. Повышенное слезоотделение позволяет снизить возбуждение коры головного мозга, вызванного ушибом или порезом. А происходит это потому, что во время плача слезы попадают еще и в полость носа, где обильно орошают слизистую оболочку, а оболочка эта, в свою очередь, насыщена рецепторами тройничного и обонятельного нервов, которые передают сигналы напрямую в мозг, отвлекая его от основного источника раздражения, то есть боли. Так что, когда человек плачет, он действительно отчасти притупляет свою боль. Если вам понравилось наше видео, ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. Желаем вам здоровья!